До лазівських підприємців почали надходити телефонні дзвінки. Від імені начальника податкової інспекції в них вимагали гроші. До підприємців зверталися за іменем по батькові. Що свідчить про обізнані шахраїв, припускає Валентин Тетянчук, який сам дізнався про ці факти від підприємців. От вас Одваніли на телефон городський і предложили допомогти налогової інспекції в сумі 5-6 тисяч гривень. Потому что приехала проверка, есть проблемки, пожалуйста, помогите. Это хорошо, что люди мне позвонили. То есть я, безусловно, позвонил и в милицию, пообщался с начальником милиции, попросил разобраться. Но факт такой был, и он неприятный. То есть кто-то сегодня знает, что новый начальник инспекции, возможно, не все лицо его знают. От его имени пытался у субъекта предпринимательской деятельности получить деньги. Налоговая инспекция этим вопросом никогда, ну, всем слушаю, при мне не занималась, и заниматься не будет. Все, все вопросы, которые от моего имени или от моих заместителей, моих сотрудников, будьте добры, звоните, сразу сообщайте.